Камин является неотъемлемой частью современного интерьера, а каминная топка Defra – один из лучших представителей премиум-класса среди каминных топок. Минималистичный дизайн прекрасно дополнит любой интерьер. Тонкая система регулировки подачи воздуха даст вам максимальный контроль над пламенем. Современная функция очистки стекла позволит наблюдать за горением, не переживая о копоти. Разработанная и запатентованная футировка из кремитона позволит использовать камин не только в декоративных целях, но и как основной источник отопления. Двухступенчатая система дымоудаления и дождь дымовых газов помогут максимально сберечь тепло и повысить экологичность. Вместительная топка позволяет использовать дрова до полуметра длиной. Каминные топки Defra. Премиальное качество.